видел ни разу я мышей. И где бы я ни появился, небо не остановится. Я посетил твое дело, и не горит, конечно, но мама про не велела, а где-то только чудо котят. И потом отправиться домой. И где бы я ни появился, первый не остановился. Я брысь, брысь, брысь. Старушки на меня мчали с дорога, которым нажимали на путь и перед школой с криками дорогу перетекали мне ученики. 2 часа я плакал от обиды, но вот пошел веселый теплый дождь. И в чем причина я ласкаю, все же нехорошо. И в чем причина я не знаю, все опять меня ласкают, значит, может, все же мир хорош. И в чем причина я не знаю, все опять меня ласкают, значит, может, все же мир хорош. Мы. Поздравляем всех мам! Молодцы. А теперь выходим, все котятами станем. Выходим. Все мужские котята. Представь себе, что вы котята. Да, представь себе, что вы котята. Все, и пошли плясать. Какие котята? Где бы я ни появился, где бы ни остановился, слышу от больших и малых. Меня по спинке гладят то и дело, и накормить конфетами хотят. Но мама брать конфеты не велела. Конфеты просто зубы у котят.